полчаса и в самом конце добавляю наши овощи. И получается вуаля! А это наша Анна, помощница и няня моего ребенка. Мы ее очень любим, а она любит, как я готовлю. Поэтому она была очень даже не против записаться на видео. Но я, конечно же, рада моей такой актрисе. Всем спасибо за просмотр. Это мое второе видео на YouTube. Пока получается любительски, конечно, но я надеюсь и рассчитываю, что с каждым разом будет все лучше и качественнее. Благодарю еще раз за просмотр. Пока-пока. Yeah. Yeah. Spicy, да? Delicious. Malalo.